Всем привет! Вы на канале Вязание с Ольгой Девинец. Сегодня мы с вами вяжем подставочку под горячее, либо если вязать большего размера, это может быть сервировочная салфетка, то есть связать можно прям полноценный комплект. Для работы нам понадобится джут, у меня это двухнитка, и остатки шнура. У меня это полипропиленовый шнур 2 мм. Использовать можно также пряжу, использовать можно любой другой шнур, но 2 мм, 1 мм, 3 не надо. И крючок для работы нам понадобится 3,5. Итак, приступаем к работе. Делаем колечко. Так, вязать будем саму основную нашу салфеточку столбиками с накидом. Делаем первую петельку. Как я делаю искусственный столбик с накидом, я уже говорила много раз. Могу оставить ссылку на подробнейший мастер-класс, как я вяжу идеальный круг столбиками с накидом. И у меня там есть именно 3 способа закрытия ряда, при которых ваш круг будет идеальным. Так, вот это наша первая искусственная петелька, столбик с накидом. Еще провязываем таких 11. То есть итого у нас должно быть 12 столбиков с накидом. Провязали 12 столбиков с накидом, затягиваем наше колечко, хорошо затягиваем, вытягиваем вот эту петлю. Так, а теперь смотрите, вот первая искусственная наша петелька. Так, вот эта петля, которая между искусственной петелькой и следующим столбиком. Вот так вот ее вытянули. Да, и еще раз сюда же вот так провязали 2 вместе, 1 воздушная петля. Так я делаю искусственные столбики с накидом. Так, по правилу идеального круга теперь в каждую петельку мы вяжем по 2 столбика с накидом. То есть теперь во втором ряду у нас должно получиться 24 столбика с накидом. Провязываем в каждую петельку по 2 столбика. Вяжем самостоятельно до конца ряда. Еще раз покажу, как закрывать ряды. Так, довязали до конца наш второй ряд. Обязательно посчитали, чтобы у вас было 24 столбика с накидом. Опять же вытягиваем эту петельку. И между вот этими двумя, то есть между первой искусственной и следующей петелькой, мы ее вытягиваем. Подтянули, как нам надо. Так, и еще раз она сюда ныряет. Делаем искусственный столбик с накидом. Так, третий ряд мы по правилу идеального круга будем чередовать. 1 столбик с накидом с 2 столбиками с накидом. Итого в третьем ряду у нас должно получиться 36 столбиков с накидом. Вяжем третий ряд. Это у нас первый столбик с накидом. Сюда же провязываем еще 1. Так, значит, в следующую петельку вяжем 1 столбик. И так чередуем. Так, сюда мы провязываем 2 столбика с 1 накидом. В следующую петельку 1. Вяжем самостоятельно до конца ряда. Посчитайте, у вас должно получиться 36 столбиков с накидом. Провязали третий ряд. Обязательно посчитайте, чтобы у вас получилось 36 столбиков с накидом. И теперь свяжем четвертый ряд просто столбиками без накида, без каких-либо прибавок. Смотрите, как переходим. Опять же вытягиваем эту петельку. Заводим также между 2 столбиками. Вытягиваем ее, только теперь будем вот так вот
вытаскиваем оттуда джут, захватываем и делаем просто петельку красиво. И провязываем столбики без накида, без каких-либо прибавок. Следуем до конца ряда. Их у нас должно получиться тоже 36. И далее просто обрежем наш джут. Провязала я 4-й ряд. Смотрите, уже обрезала джут. Вытягиваем вот этот наш шнур, джут, и делаем искусственную петельку. Вот таким вот образом. Завели сюда, потом с изнаночной стороны. Вот так вот ее вывели, чтобы здесь у нас была такая же косичка, как и везде. Сейчас нашу эту заготовочку мы через марлечку разутюжим и далее переходим к шнуру. Моя заготовочка готова, я ее разутюжила. Теперь берем полипропиленовый шнур. Я уже говорила, что можно использовать любой полиэфирный. Ну, не любой, лучше, конечно, 2 мм или 1 мм. Оставляем небольшой хвостик, вот такого достаточно, и начинаем отсюда. То есть вот заполним косичкой вот эти дырочки. Сейчас покажу, как мы это будем делать. То есть берем, протягиваем наш шнур, хвостик оставили, вот, и идем просто косичкой. Так, здесь подтянули. Его не затягиваем, мы им будем закрывать эти косички. Так, и в каждую дырочку вот такой вот соединительной косичкой. Идем до конца ряда, покажу, как хвостиком этим закрыть. Подошли практически до конца ряда. Вот смотрите, у нас остается вот одно отверстие, и вот это отверстие, откуда мы начинали вязать. Ныряем и вытягиваем вот этот хвостик, который мы оставляли. Вот так вот его вытянули. И теперь делаем искусственную косичку. Я очень такой маленький оставил, но должно хватить. Все. Потом этот хвостик спрячем, вот эту ниточку подтянули, так как это полипропиленовый. Вот мы его спрячем, подпаяем хвостик. Теперь смотрите. Смотрите, что делаем. Вот основной наш шнур. Так, начнем сразу же вот здесь вот вязать за вот эти наши перемычки, за косички. Набираем 1, 2, 3 воздушные петли, делаем искусственный столбик с накидом. Здесь я его делаю по-другому, он здесь у меня должен быть тоненький. Так, накид, еще один столбик. Да, еще уточню, что количество петель должно быть кратно 3. У нас это 36 для вязания нашего дальнейшего узора. Потом набираем 1, 2, 3, 4, 5 воздушных петель, накид, 2 косички пропускаем и в следующую провязываем 2 столбика с накидом. Снова 5 воздушных петель, 3, 4, 5. 1, 2, 2 пропустили, 2 столбика с накидом. Вяжем до конца этот ряд. Далее расскажу, как мы будем вязать наш основной узор. Довязываем до конца вот этот наш ряд. Набрано здесь у меня 5 воздушных петелек. Вот так вот закрываем наш ряд. И теперь смотрите, будем делать какие лепесточки. Делаем накид и ныряем, хватаемся за первый наш столбик с накидом. Вытянули. И так 5 раз. 2, 3, 4, 5.
А теперь смотрите, как провязываем. Раз. Провязываем тоже 5 раз. 2, 3, 4, 5. 2 петельки на крючке. Развернули этот лепесток. Теперь снова делаем накид. И теперь за вот этот вот столбик. Раз. Так, накид. 2, 3, 4, 5. Снова. Раз. 2, 3, 4, 5. 3 петельки на крючке. Их провязываем вместе. Вот такой лепесток получается. Между ними за вот эту полосочку, которая состоит из 5 воздушных петель, мы провязываем 6 столбиков с накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. И теперь снова повторяем накид. Раз, 2, 3, 4 и 5. Вот так. Провязали 5 раз. Раз, 2, 3, 4, 5. 2 петельки остаются. Разворачиваем наш лепесток, делаем накид и то же самое со следующим столбиком проделываем. Раз, 2, 3, 4, 5. Провязываем. Раз, 2, 3, 4, 5. 3 остается. Провязали их вместе. И за перемычку 6 столбиков без накида. 2, 3, 4, 5 и 6. Все таким образом вяжем такие вот лепесточки до конца ряда. Довязываем до конца наш ряд. Провязали здесь, не забываем, 6 столбиков без накида. Просто вот так вот соединительной петелькой соединили все и обрезали наши хвостики. Обрезали хвостики, спрятали. Сейчас покажу, что получилось. Вот такая получается подставочка под кружку. Связать можно вообще целый набор, то есть это у нас под кружку. Если сделать больше размер, будет у нас подставочка под тарелочку. По-моему, очень красиво. Если вам так же, как и мне, понравился этот узор, понравился мастер-класс, ставьте, пожалуйста, ваши лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!